Чувашский национальный музей поступили 4 фрагмента для вышитой карты России из новых субъектов Федерации. Мастера из Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей в непростых условиях сумели создать вышитые карты своих территорий. Когда можно будет увидеть уже полностью готовое полотно, в нашем репортаже. Вышитые фрагменты карты новых субъектов Российской Федерации министр культуры Чувашии Светлана Каликова передала в Музей чувашской вышивки. Как только было принято решение о том, что эти 4 региона входят в состав России, мы, соответственно, направили лекала, образцы ткани, как мы и делали с другими регионами России, в наши новые регионы. И действительно, мы на этой неделе их получили. И можно сказать, что народная карта в ближайшее время будет собрана руками мастериц, созданная со всей нашей великой страны. Свои особенности у вышивки каждого народа. Селения, бывало даже в семьях из поколения в поколение вышивали одинаковые символы. Каждый регион необъятной России имеет свою характерную черту в этом виде искусства. Но есть и сходство. Луганская народная республика, здесь у нас сплошные розы. Розы зрелые, розы цветут и бутоны тоже. И окантовка тоже есть. А другой регион – это Донецкая народная республика. Здесь тоже розы. Абсолютно такие же розы. Больше, меньше, еще меньше. Но здесь присутствует и как древо жизни. И здесь, как и во многих южных регионах, присутствует лошадь. Теперь остается самое важное – присоединить фрагменты уже к готовой карте. Представит обновленное полотно 12 декабря в Московском государственном академическом театре «Русская песня» под руководством народной артистки России Надежды Бабкиной. Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин, Юрий Марков. Республика.